Ну что, друзья, пора что-нибудь смастерить. Сегодня будем делать декоративный камин к Новому году. Кстати, такой камин может использоваться как часть интерьера. Сначала подготавливаем все детали для камина. Наш камин будет состоять из двух модулей – подиума и верхней стойки. Сначала займемся изготовлением подиума. Берем деталь 1000 на 300 на 16 и отмечаем места крепления. Просверливаем отверстие, берем детали 1000 на 150 на 16, накрываем другой деталью и отмечаем места крепления. Просверливаем отверстие и укрепляем эти детали между собой болтами. Таким же образом крепим торцевые детали 268 на 150 на 16, отмечаем, сверлим, крепим. Наш подиум для камина готов. Теперь делаем верхнюю часть камина. Берем деталь размером 800 на 300 на 16 и крепим на нее две детали размером 1000 на 200 на 16. То же самое делаем с другой стороны.
Теперь крепим остальные детали: 700 на 150 на 16 и 700 на 200 на 16 слева и справа. Ну вот так выглядит наш камин в готовом виде. Теперь будем декорировать камин обоями. Берем обои, делаем заготовки по нашим размерам и обклеиваем камин.
Столешницу обклеила самоклейкой и прикрепила декоративный уголок. Для внутренней части нашего камина мы будем делать кирпичную кладку с помощью самоклейки и скотча. Вот я уже расчертила на фанере разметку для наших кирпичиков и сделала заготовки из самоклейки и скотча.
Установила стенд из кирпичиков на камин. Посмотрите, какая красота у нас получилась.